Давайте разберем эту песню. Итак, ставим каподастр на третьем ладу. Аккорды будут АМ, С, Г, Ф. Поехали. Считаем от каподастра, это нулевой лад, первый, второй, третий и так далее. Зажимаем АМ на второй струне первый лад, на третьей и четвертой струне второй лад. Вначале мы играем бой по басовым струнам. Тут даже не бой, мы просто вниз играем. Хотя нет, сейчас. Ну да, ладно, это бой, тут и вверх иногда играется. В общем, поставили АМ. Вот вначале мы играем по басовым струнам. То есть пятая, четвертая, третья, ну, шестая тоже. После в АМ лучше шестую не играть, чисто по пятой стараться. Вот в аккорде АМ пятую, четвертую, третью стараться по ним попадать. Играем такой бой. Вниз, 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 вверх. Получается вот так. Следующий аккорд С на второй струне первый лад, на четвертой струне второй лад и на пятой струне третий лад. Тот же самый бой. Вниз, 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 вверх. Ставим G. Вначале G нам достаточно только поставить на шестой струне третий лад и на пятой струне второй лад, пока нижние струны не зажимаем. Тут мы играем вниз, вниз, вниз. И теперь аккорд F. Это баре на первом ладу, на третьей струне второй лад, на четвертой и пятой струне третий лад. Тут мы играем вниз, небольшая пауза, вниз, вниз, вниз. То есть получается вот так. Да, вот если G склеить, то есть вниз, вниз, вниз. Теперь F, вниз, пауза, вниз, вниз, вниз. Но если все четыре аккорда склеить, получается вот так. Можем, да, так сыграть и вступление. Потом уже, когда начинается текст, можно полностью аккорды играть. Тут получается с первой струной. И получается, тут мы играем вот в АМ, да, обычный аккорд, там, где первая струна открытая. Здесь вот, вот так это будет звучать. Бой тот же самый. То есть вот поставили АМ, играем вниз, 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 вверх. В С мы добавляем помимо обычного аккорда С на первой струне третий лад. То есть получается вот так. Да, вот если два аккорда склеить, получится вот так. Вот, давайте еще раз. В G мы добавляем на второй струне третий лад. Да, вот на шестой струне третий лад, на пятой струне второй лад и на второй струне третий лад. Тут мы три, ну тот же бой, три раза вниз бьем. Теперь F. Вот F я вот так зажимаю, потому что тут нужно вторую струну выделить. Но тут можно и так сыграть, просто старайтесь в аккорде F, да, по первой струне не попадать. Если вот так, то это будет на второй струне первый лад, на третьей струне второй лад, на четвертой и пятой струне третий лад и на шестой струне первый лад большим пальцем. Первую струну глушим, да, и, соответственно, мы играем, ну, тот же бой, вниз, пауза, вниз, вниз, вниз. Просто видите, вот первая не играет. Ну, можно не заморачиваться так и, соответственно, поставить обычный F и просто постараться играть без первой струны. Если все склеить, получится вот так. В целом вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.